Севастополь. Исторический бульвар. Памятник Эдуарду Ивановичу Татлебину. Генерал. Военный инженер, руководивший инженерной обороной города в 1854-55 годах. Памятник Татлебину в Севастополе был установлен в 1909 году. В центре массивного стилобата на гранитном постаменте установлена бронзовая 5-метровая скульптура. Вокруг постамента размещены бронзовые фигуры воинов различных родов войск. На карте, размещенной на обратной стороне памятника, указаны все оборонительные укрепления города. Общая высота монумента составляет почти 14 метров. Памятник пострадал в годы Великой Отечественной войны. Была оторвана голова, и немцами было принято решение восстановить памятник своему соотечественнику. Однако вышел казус. К туловищу была приставлена голова в фуражке, а первый головной убор находился в руке. И вот под руководством скульптора Писаревского памятник в Севастополе был восстановлен в 1945 году.